Добрый день, дорогие ребята! Сегодня у нас урок природоведения. Тема нашего урока – среды жизни на планете Земля, наземно-воздушная среда обитания. Цель нашего урока – узнать о разнообразии сред обитания организмов, подробно ознакомиться с особенностями наземно-воздушной среды, выяснить, какие есть приспособления у организмов к существованию в наземно-воздушной среде, а также научиться приводить примеры обитателей наземно-воздушной среды. На прошлом уроке мы с вами познакомились с такими понятиями, как среда обитания и факторы среды. Давайте вспомним, что же это за понятие. Среда обитания – это часть природы, которая окружает живые организмы и оказывает на них влияние. А факторы среды – это все, что воздействует на организмы и способствует или мешает их обитанию и расселению. Организмы живут в разных средах – водной, почвенной, наземно-воздушной, организменной. Жизнь организма в водной среде – это жизнь в пресных и соленых водоемах, реках, озерах, морях, океанах. Почвенной средой является верхний плодородный слой земли – почва. Жизнь организма в наземно-воздушной среде связана с земной поверхностью и воздушной оболочкой. Организменная среда – это тела многих организмов, которые являются жизненной средой для других организмов. Это паразиты, вши и гельминты, а также полезные бактерии в кишечнике человека и животных, то есть симбионты. Каждая среда отличается особенностями условий существования. Это освещенность, температура, увлажненность и наличие воздуха. Сегодня мы подробнее изучим наземно-воздушную среду обитания. Жизнь организма в наземно-воздушной среде связана с земной поверхностью и воздухом. Непрерывное пребывание организма в воздухе невозможно. Насекомые и птицы определенное время используют воздушные течения для перемещения, а потом ищут опору на земной поверхности. В связи с этим наземно-воздушная среда имеет свои особенности, а именно достаточное количество света и воздуха, суточные и сезонные изменения температуры, дефицит влаги в степях и чрезмерное количество ее на болотистых территориях. Большое количество приспособлений организмов наземно-воздушной среды связано с температурой и влажностью воздуха. Животные степей, пауки, скорпионы, мыши, суслики прячутся от жары в норках. Для наземно-воздушной среды обитания характерны суточные и сезонные колебания температур. Летом активны земноводные и рептилии, лягушки, ужи, тритоны, которые выходят из состояния оцепенения. Большинство животных, способных переносить низкие температуры, имеют теплый мех и подкожный жир, который помогает удерживать тепло. Некоторые млекопитающие впадают зимой в спячку, готовятся к зиме, запасают еду, как бурые медведи и белки. Имеют животные и приспособления для передвижения по снегу – волки, зайцы, белые куропатки. Волк опирается только на пальцы, поэтому не проваливается в снег. Некоторые животные меняют окраску во время линьки. Это горностаи, зайцы и другие животные. С наступлением холодов птицы улетают в теплые края, чтобы весной снова вернуться на место, где родились и где дадут потомство. Особенностью наземно-воздушной среды в южных областях Украины является недостаточное количество влаги. От жарких солнечных лучей растения защищает повышенное испарение воды листьями. Поэтому растения имеют особые приспособления, которые препятствуют испарению влаги. Это сильно уменьшенная площадь листьев, водонепроницаемая кутикула, пленка на поверхности листьев большой толщины.
Растения пустынь имеют недоразвитые листья в виде крошечных чешуек. Фотосинтез происходит в зеленых стеблях растений. У многих животных появились определенные приспособления для передвижения по земной поверхности или в воздухе. Хорошо развиты слух, зрение и разнообразные движения, а их конечности имеют различное строение. Одни животные приспособились к бегу, такие как волки и лошади. Вторые приспособились к прыжкам, как кенгуру и кузнечик. Третьи – к полету – птицы, насекомые, летучие мыши. Четвертые не имеют конечностей и перемещаются, изгибая свое тело, как змеи. К жизни высоко в горах приспособились значительно меньше организмов. Для растений там мало почвы, влаги и воздуха, а у животных возникают трудности с перемещением. Однако горные козлы-муфлоны способны двигаться почти вертикально вверх и вниз, если есть хотя бы небольшие неровности. Семена и плоды некоторых наземных растений перемещаются с помощью ветра или животных. Одним из приспособлений растений к различному освещению является направленность листьев к свету. В тени листья располагаются горизонтально, так на них попадает больше световых лучей. Светолюбивые подснежник и ряст развиваются и цветут ранней весной. В этот период им достаточно света, так как листья на деревьях в лесу еще не появились. Приспособлением животных к различному освещению в наземно-воздушной среде обитания является строение и размеры глаз. У большинства животных этой среды хорошо развиты органы зрения. Например, ястреб с высоты своего полета видит бегущую по полю мышь. И в заключении хочется сказать, за многие столетия развития организмы наземно-воздушной среды приспособились к воздействию ее факторов. Запомним, что среда обитания – это часть природы, которая окружает живые организмы и влияет на их жизнедеятельность. Существует 4 основные среды обитания – наземно-воздушная, водная, почвенная, организменная. Сегодня на уроке мы научились приводить примеры живых организмов наземно-воздушной среды, а также мы узнали, какие приспособления есть у животных и растений к изменениям условий наземно-воздушной среды. Спасибо за внимание. Ваше домашнее задание. Параграф 40. Читать, отвечать на вопросы. Выполнить письменно задание номер 1 и номер 2, данные в презентации.